По указанию главы Харьковской областной государственной администрации Юлия Александровны Светличной, мы только сейчас провели заседание областного штаба по чрезвычайным ситуациям. Значит, по сообщениям Харьковского гидромедцентра уже начались проявления южного циклона, который нашел на Украину. Уже в южных районах Харьковской области усилились порывы ветра. Значит, это будет сопровождаться обильным снегопадом. То есть 28-го, 1 -го, 28 февраля, 1-2 марта, значит, ожидаем очень сильные продолжительные снегопады с усиливающимся ветром. На заседании штаба мы рассмотрели сейчас все вопросы. Значит, служба МЧС доложила, что у них готовы Значит, в первую очередь 375 пунктов обогрева по Харьковской области. У них сегодня готовы передвижные пункты обогрева, которые могут, устра... могут обогревать водители, которые не, не дай бог будут какие-то заторы или на площадках отстоя. Служба МЧС сегодня имеет в своем распоряжении достаточно средств. В случае обвала деревьев есть мотопилы и другие приспособления. Значит, полностью готовы. Также доложили Наши дорожники, что э, вообще в области и в службах обл. Автодора, в городе Харькове, в других населенных пунктах области у нас готово порядка 740 единиц техники. На сегодняшний день у нас есть исчерпывающие запасы песчано-соляной смеси. Значит, бригады все, людской ресурс у нас полностью тоже обеспечен. На первые 5-6 дней, если это получится, у нас готово, есть запас, шестидневный запас горюче-смазочных материалов для этой техники. Значит, в случае перерасхода мы будем привлекать областной резерв. У нас тоже есть в областном резерве определенные запасы топлива. Мы сейчас эту ситуацию обсудили на штабе. Точно так же системы жизнеобеспечения, теплоснабжения, значит, котельные. Значит, у нас все аварийные бригады, порядка 340 бригад в области готовы по теплоснабжению, водоснабжению. Мы сегодня значит, настаиваем, чтобы сегодня главы района администраций. В каждой котельной у нас должны быть альтернативные источники электроэнергии. Значит, сегодня проводятся заседания всех районных и городских штабов, где более конкретно расписываются каждые участки, закрепляются ответственные люди. Естественно, на эти дни первые руководители будут находиться на территории своих районов, на территории своих городов значит, и координировать всю ситуацию. Координация будет осуществляться областным штабом по области. Я думаю, что значит мы с этим, с этими погодными условиями в любом случае справимся. У нас достаточно ресурса. Все службы области сегодня обращаются к жителям Харьковской области, города Харькова. Во-первых, чтобы все были проинформированы о том, что надвигаются такие неприятные погодные условия. Просим без на то срочной необходимости не выдвигаться значит, на автомобильном транспорте в этот период, использовать другие виды транспорта, если это междугородные.